Значит, э, мне особенно приятно сегодня э, э, выступить, довести до вас информацию в качестве руководителя детского футбола, футбольного клуба, э, футбольного клуба Звезда, так как э, я, будучи э, последним директором в этой структуре, э, руководил здесь футбольной школой. Это было при э, команде, когда еще было Зерка и когда она почила с Богом, почил с Богом, и почила с Богом здесь и юношеский футбол при этой команде. Около 20 лет здесь практически футбольный клуб не занимался детским юношеским футболом и именно подготовкой своих футболистов. Все строилось на договорных началах, так как по регламенту необходимо было команде представлять юношескую школу. завело отдувались другие. Но с приходом нового руководства очень приятно, и я думаю, что это даст, несомненно, свои плоды. Новое руководство захотело возродить те славные традиции, которые имеет футбольный клуб Звезда именно начиная с групп подготовки и заканчивая вот последним структурным подразделением. Это зирка Нибас, в котором были воспитаны такие футболисты, как и пиатр, и Начинал и Коноплянка, в дальнейшем он перешел в Олимпию, а здесь воспитывались и тот же Русал Андрей, и Назаренко Сергей, игроки, вы знаете, национальной сборной и клубов премьер лиги Руководством поставлена задача возродить те традиции и подготовить профессиональных футболистов, которые могли бы себя найти как, как и граждане, и как футболисты, и в украинском футболе, и даже в сборных командах э, Украины. Ну и, конечно, несомненно, это первая задача, это подготовка э, резерва для нашей команды. Поставлена задача такая, чтобы в нашей команде играло не менее 50%, со временем, конечно, не, не менее 50% местных воспитанников чтобы вы могли приходить и видеть, откуда эти люди, эти люди первоградщины, эти ребята, за которых вы болеете, вы все знаете, это ваши родные, близкие, знакомые, друзья и так далее. Значит, э, за небольшой период времени я могу сказать, что сделано. Это начиная с 1 апреля прошлого года создалась футбольная академия и такое структурное подразделение, э, как футбольная... Футбольный... Команда Зирка-2. Переходный этап от окончания футбольной академии до первой команды. Во всех клубах Премьер-лиги там есть такая, такие структуры, как «Дубль» и Ю-19. В первой лиге это нету. И я вам скажу, что это большое, надо сказать, спасибо нашему руководству, которое именно пошло по этому пути, очень правильному пути, по подготовке э, нашего местного резерва. Что сделано? У нас создано, э, сейчас работает 5 возрастных э, групп. Э, в этом году мы дополнительно, мы планируем так каждый год пополнять еще одним, одной возрастной группой добавление тренерского э, состава. Значит, с сентября месяца у нас уже будет 6 возрастных э, групп, с наполняемостью 120 человек детей. Большое внимание уделяет клуб сейчас, руководство клуба, именно создание условий, необходимых для того, чтобы наши молодые футболисты могли расти, расти в мастерстве. Я вам скажу так, что это большие очень затраты. Но они со временем, мы уверены, что они себя, себя оправдают. Футбольный клуб обеспечивает учебно-тренировочными сборами, проездами, питанием, размещением. У нас есть сейчас возможность такая привлекать инородных футболистов именно нашей Кировоградской области. Некоторые ребята живут в интернатах. Сейчас прорабатываются еще вопросы о тех, как мы их будем размещать и питать тех ребят, которые мы будем привлекать с области, для того, чтобы они в дальнейшем росли в нашей Академии. Это э, тоже немалые денежные, денежные вложения. Могу сказать так, что э, если взять по финансовым учетам прошлого года, то за неполный год, это за 9 месяцев, прошлого года клубом вложено в детскую юрскую э, академию э, более миллиона гривен. Я вам скажу, что до этого никто таких цифр даже и, и приблизительно не мог себе, не мог себе, представить. Значит, си, сейчас э, у нас в процессе работы, в процессе работы мы лучших футболистов в каждой возрастной группе выделяем. Берем на договор так называемой спортивной подготовки, в котором наши футболисты молодые могут играть как и за юношеские аматорские команды, для того, чтобы получать игровую практику, так и могут выступать при необходимости, если не достигнут такого уровня, и за команду «Звезда-1», за первую, за первую команду. Эти ребята обеспечиваются стипендией, по градацией ну, по разных возрастных групп, И э, все делается возможное для того, чтобы для того, чтобы они росли, росли в дальнейшем. Э, ну что необходимо сказать? Сейчас делается все для этого. Например, если в зимний период... Руководство оплачивает аренду всех спортивных сооружений для того, чтобы в зимний период наши молодые футболисты академии могли работать в нормальных условиях. Поверьте, это тоже немалые, не, очень немалое затраты. Что касается Зерки 2, сегодня просто отсутствует главный тренер команды Звезда 2. Он, кстати, поехал в Донецк на как бы на такой на практическую учебу с дубль, где принимают опыт работы лучшей команды нашей нашей страны. В настоящее время Звезда-2 это переходной такой возраст от Академии до звезды, чтобы в этом периоде, где им нет возможности еще, где они еще не доросли, возможно, до первой команды, но им надо работать, и самое главное, получать игровую практику, игровую практику для того, чтобы они росли как футболисты. В настоящее время в «Звезде-2» поставлено на сейчас на контракте 7 человек. Три человека на договор на, стипенди... на договор на спортивной подготовке. еще три человека на просмотре находятся у нас на, на стипендиях. На, стипендия. на стипендия. И пять э человек уже, можно сказать, после года работы передано в первую команду, которая заявлены по списку по списку А. Это Федотев, Загальский, Кривошей, Китов и Мартынюк. Фатеев. Фатеев в последнее время вот, ну, был вызван в сборную молодежную команду Украины и просто нелепая случайность травма не позволила ему участвовать в отборочных играх на чемпионат, чемпионате Европы. То есть прогресс явно есть. Работа это дает свои плоды. Конечно, хотелось бы, чтобы у нас э, были немножко как бы получше именно материальная база в том плане, что э, работать э, футбольные поля, площадки и так далее. Но я хочу сказать одно, что не все делается сразу. Те усилия, которые прилагает сейчас для поднятия именно молодежного и детского юношеского футбола, футбольный клуб, они, несомненно, дадут свои плоды. И э, та работа э, с теми затратами, она не может осуществиться просто все э, сейчас и сразу. Мы надеемся, мы обяз... и уверены в том, что э, в дальнейшем э, руководством команды будет сделано все возможности, чтобы привести, и сейчас уже работа эта ведется, ведется вот буквально на днях мы уже занимаемся там и верхним и нижним полем вот, и чтобы создать еще лучшие условия для наших молодых футболистов